почтовые голуби, витают далекому другу такое восхищение. Я буду себе посылать иногда сквозь столетия с башни высокой почтовых своих голубей. Они пролетят сквозь века, ухватившись за ветер. Нет голубей драгоценней во всем белом свете. Едва прилетят твои руки, ты их обогрей. Пусть звучно воркуют пшено золотое роняло, и веером белым пускай распускают хвосты. Мои письмена по прочтению мигом растают, сгорают. Едва только их развернешь, на лету замирая, в пожарах степных так сгорают мгновенно мосты. И вот уже снова парит в облаках твои гости, в лучах серебрятся их крылья, их легок полет. А я в это время кручу креста на погосте, где узкой ниточкой вьется речушка под мостик, где алая ягода летом так крупно растет. Я голову вверх запрокину, услышав их крылья, от мыслей печальных надолго опять оторвусь. Они приземлятся на купол церковный бессильно, у них позади пролегли бесконечные мили. Я в сердце почувствую тихую, нежную грусть и буду опять посылать тебе снова и снова, и буду писать, пусть устанет от строчек рука, и пусть эта жизнь мне покажется слишком суровой, но каждое утро я в башне с кости слоновой все жду с нетерпением, хоть перышки издалека. Браво!